Мое подразделение было не на броне, а на автомобильной технике. Выдвинулись из Артемовска по трассе артемовск Дебальцева. На тот момент Дебальцево, Углегорск, такие населенные пункты еще были захвачены незаконными сбройными формованиями. Вот, поэтому нам пришлось под Дебальцево, обходить Дебальцева с юго западной стороны. Вот, когда пересекали железнодорожные пути колонны батальона, попали в первый, так скажем, огневой контакт под обстрел из минометов со стороны Углегорска. Там понесли первые потери раненых. Значит, но продолжали движение, потому что задача была следующая. Обошли Дебальцева и продолжали движение. Непосредственно в Шахтерске Завязался бой, зачищали несколько кварталов с помощью танков. Там принимали участие мои люди. При поддержке танков зачистили несколько кварталов. В последующем вошли непосредственно в город. Вот, ну и в городе заняли оборону. Вот Все бои, которые велись, вот, начиная с того дня, когда мы вошли, и до момента, когда мы оттуда уже выходили, Значит, бои шли не прекращаясь фактически. Значит, бои шли на дистанциях, э, ну, чтобы понятнее было, я скажу, на дистанции броска ручной гранаты, потому что были раненые у кого непосредственно гранату забрасывали. Вот, ну, не больше. Но никто своих позиций не залишал до приказа на выход. Даже я даже не слышал ни от своих, ни от других бойцов никаких там как бы скажем нытья абсолютно в этом плане Першая допомога вообще осуществляется самим. И бойцы это знали, многие это делали. После, когда спадает интенсивность боя, соответственно после этого уже кто был поблизости, и я в том числе и мои сержанты и солдаты тоже. Оказывали помощь раненым. Но в первую очередь они сами себе пытались оказать помощь, потому что они понимали, что людей у нас не так уж много, ограничены мы были. И если кто-то один во время боя выпадет из боевого порядка для того, чтобы оказать ему помощь, соответственно, будет на один ствол меньше вести огонь в сторону противника. Вот таким вот образом. Ранения в основном, ну, как и везде, большинство были осколочные. Вот.